Привет, дорогой иммигрант! Ты на канале Энциклопедия иммигранта, меня зовут Макс, это Пашка, и сегодня мы будем брать у него интервью, потому что он вышел из тюряги. Это одиночка, всем очень интересно вообще, как обстоят дела с одиночками, выходят они из детеншена, не выходят, какова их судьба. Вот Павел вышел, и сегодня мы его доконаем и узнаем вообще всю суть, как выйти из тюрьмы. Итак, Павел, я ни разу не записывал интервью, поэтому мы не будем так вот немножко на расслабоне. Давай ты немножко представишься, расскажешь вообще, кто ты такой, откуда ты приехал и что приехал вообще. Всем привет, я Павел. Жаль, что ты не Дудь. Да. Да, я очень хотел это сказать. Я приехал из России, ехал через Канкун, через Мексику. Стандартный путь стандартного иммигранта, без там каких-либо сложностей. Вылет в Канкун по туру, несколько дней в Канкуне, перелет в Тихуану и там, соответственно, всеми известный путь. Давай тогда ты нам расскажешь с самого начала, прям попутно. Мы не будем сильно вдаваться в подробности, как происходил вот этот переход Канкун, Тихуана. Просто вкратце пробежимся, потому что на Ютубе и так полным-полно информации о том, как это делается. Вот ты созрел и решил, в общем-то, лететь в Мексику. Что ты делал? Ты какие-то подготавливал документы, смотрел какие-то, не знаю, ролики, брал туры или сам покупал? Ну, то есть, вот расскажи, как ты вообще созрел, как начал? Это было довольно спонтанно, надо было срочно уезжать, и поэтому все происходило без какой-либо подготовки. Я не заморачивался ни с какими медицинскими там назначениями, не делал никаких справок, ничего там, что все советуют сделать. Я, скажем так, просто встал и поехал. И купил тур. Тур покупал не через агрегатор, онлайн-турс называется, приложение скачивайте и покупайте себе тур по удобной для вас цене. Это не реклама. Не реклама. Все, собрался, взял на нужную дату билеты, все, прошел контроль, сел в самолет, улетел. То есть ты купил тур через приложение. Сколько у тебя обошелся тур, на какое количество дней он? Тур, получается, я брал на 7 дней, вышел он мне 85 тысяч с оформлением всех документов, карта здоровья, виза, электронное разрешение и что-то еще там, страховка от невылета. То есть на всякий случай я решил сделать себе страховку от невылета. То есть по деньгам, если бы взял немного раньше, вышло бы 65 вообще. Если бы летел с кем-то в паре, тоже было бы примерно в этих суммах. А так я немного затупил с покупкой, и получается, мне вышло все это 85. Неплохо. Окей. То есть ты в аэропорту в Москве, какие-то были проблемы с вылетом? Задерживали вас, не задерживали, допрашивали? Никаких вопросов, ничего. Ты обычный турист и садишься в самолет, проходишь контроль, тебе ставят печать о убытии из страны, и ты садишься в самолет и летишь. Вообще никаких сложностей, никаких преград. Окей. Непосредственно в Канкуне, когда вы прилетели, вообще много людей было, много ли русскоязычных? Может, с кем-то познакомился на борту? И как вы вообще проходили этот знаменитый канкунский вот этот вот пограничный контроль? Ну, огромный самолет, толпа народу, все СНГ, и очень много народу шло тем же путем, что и я. Это было понятно для всех, что мы едем в одну сторону. На контроле, на паспортном, уже в Мексике огромная очередь собралась с аэропорта, и прям граждан России очень долго проверяют. И я постоял в очереди, увидел окошечко, сунулся в это окошечко. Там вышла женщина, сказала, что здесь не очередь, идите все в конец. Я не пошел в конец очереди граждан СНГ и России, кто с Москвы летел вместе на рейсе. Я пошел в конец зала. Там шла очередь из американцев, стал с ними, они проходят довольно быстро. Там никаких задержек с ними не было, все было у них хорошо, пока не подошел к контролю я. Подошел я, начали вопросы задавать, я там моментом затроил. Она у меня спрашивает, женщина на контроле спрашивает, где твоя виза? А я такой, что, какая виза? Я тебя не понимаю. Какая тебе виза нужна? Она такая, ну, виза.
Говорю, ничего не знаю, вот я, вот мой паспорт, мои билеты, и реши этот вопрос сама. Она там, хорошо, я сейчас попробую разобраться. Куда-то ушла, и я вспоминаю, что я скидывал данные на электронное разрешение, мне что-то там присылали в ответ, по Wi-Fi в аэропорта я нашел это разрешение, она вернулась, я, мэм, сори, вот разрешение, она, да, все отлично, задала там стандартные вопросы, почему я в Мексику поехал. Я говорю, что не нужны никакие тесты, никакие вакцины, и поэтому выбрал Мексику. Цель поездки, туризм. Чем занимаешься в России, спрашивает. Я говорю, строительная компания своя. И все, она делает у себя пометочку, что я вхож в стране до июня 2022 года, и у меня в миграционной карте пишет 180 дней. И я выхожу из аэропорта. Самого языка, вот ты вел какой-то диалог с пограничником, они говорят на английском языке? Они плохо говорят на английском, в основном они все сидят через Google Translate, переводят с испанского. И в принципе можно с ними объясниться либо путем перевода, либо на ломаном английском и пальцами. Хорошо. Значит, в целом ты вышел без особых каких-то проблем, и тут началось самое интересное, да, твое знакомство со всякими разными людьми? Да, получается, сложностей пройти Канкун я не встретил никаких. Единственное, что это заняло несколько большее время, чем я планировал. Я думал, я выйду с самолета, пойду поем, попью, хотелось пить. И тут такие всякие препятствия. Я сделал все это дело, получил разрешение на вход в страну, вышел из аэропорта, зашел, купил себе попить, подошел к трансферу, нас встречал автобус, и возле автобуса уже там встретился с ребятами и с русскоязычными, и понятно сразу, что там, куда мы едем, что едем мы все в одну сторону. Там заобщался с парнишкой, Алексей. Привет, Алексей, мне кажется, ты еще сидишь. Я надеюсь, тебе еще недолго сидеть. И мы с Алексеем все там поговорили, адекватный, хороший парень, там, что, полетели вместе, и все, и мы поехали в отель, мы с ним еще и жили в одном отеле, так что там нашли контакт, обменялись номерами телефона, и все, поехали, повезли нас в отель. Пока везли, гид сразу говорит, что, то есть там гид сопровождает автобус, он рассказывает немного о реалиях Мексики, Канкуна в частности, потому что там все-таки курортный город, он поспокойнее вроде говорят, чем остальная Мексика. И сразу он сказал, что как бы я понимаю, ребята, что половину этого автобуса я больше никогда не увижу. Если у вас есть возможность, то скажите заранее, что вы возвращаться не планируете. И как, кто-нибудь говорил? По-моему, это довольно рискованно. Сразу, да, ему никто ничего не сказал. Как бы, я думаю, никто никому ничего не говорил. Понятно. Расскажи про твое знакомство с дамой, как прошли твои первые попытки вообще. Я так понимаю, ты заранее с ней как-то познакомился, да, еще из России? в чатике мы договорились с одной девушкой, что тоже поедем вместе, то есть и образовалась такая вот компания. Я, Алексей и девушка с 2 детьми и собакой Чихуахуа. И все, то есть мы как бы с ней встретились, поговорили, купили билеты себе, билеты Алексею, там все купили все вместе билеты, составили какие-то программки, распечатали, съездили все это для прохождения контроля в Тихуане. И, соответственно, все это заняло у нас пару дней, пока девушка там вещи собрала, она жила в Мексике на тот момент, то есть она не прилетела, она жила уже там месяц или больше даже в Мексике. Вот, и мы скооперировались, и в назначенный день, на который мы купили билеты, поехали в аэропорт. Аэропорт Мексики — это отдельная история. Там, по-моему, ни один рейс в жизни никогда не улетел вовремя. Будьте готовы к тому, что будет задержка рейса, что вылетите вы не в назначенное время, а часа на 4 позже. Были ли какие-то проблемы непосредственно с вылетом, то есть именно из Канкуна в Тихуану, при посадке? Как-то допрашивали ли вас
и так далее? Был какой-то контроль? Нет, абсолютно никого не было. То есть мы просто-напросто взяли, сели в самолет, никаких проблем, кроме того, что ты пытаешься вылететь больше там 5 часов, что ли. То есть мы приехали за 1,5 часа до вылета, и еще 4 часа с лишним мы находились в аэропорту, ожидали, когда объявят посадку, когда объявят наш рейс. Это тоже довольно-таки утомительный процесс. То есть, как бы, он сразу наталкивает на мысль, что в Мексике все будет делаться очень медленно. Понятно. Теперь вы полетели, отдохнули в полете, приземляетесь в Тихуану. Что вас ждало в Тихуане в аэропорту непосредственно? В Тихуане в аэропорту нас ждала вот эта оградка. Там, никаких там чуваков-колясочников мы не видели. У нас, видимо, была не его смена. Но сходу, как только шла толпа с этого рейса, с Канкуна, просто-напросто контроль стоял, паспорт показываешь за оградочку. То есть российский паспорт, СНГ паспорт, все, кроме Америки и Мексики, идут в оградочку и объясняют цель своего прибытия в Тихуану. Понятно. Надо дополнительный контроль какой-то. Да. То есть прям на контроль откровенного такого иммигранта, прям вот, что 100%, что ты сжег все мосты, там у тебя сзади взорвался грузовик, и ты никогда не вернешься. То есть проверяют билеты обратные обязательно в Канкун, и проверяют обязательно билеты, чтобы были обратные из страны. То есть ты вылетел из России, значит купи билет обратно в Россию. Вылетел с Турции, купи билет в Турцию обратно. Забыл спросить, когда вы приехали в Канкун, какую-то часть самолета отправили обратно или большинство все-таки прошло Канкун? Гид сказал, что мы с одного автобуса, с рейса у нас был один автобус на определенные отели и много других автобусов. Всего там было на парковке автобусов, наверное, 10. И в нашем автобусе мы не дождались 4 человек. Угу. То есть какой-то процент людей развернули. Именно по турам даже развернули. Но есть же какой-то шанс, что они просто дольше проходили все эти и позже выйдут. Да. Гид говорит, что до 4-6 часов могут проходить люди контроль. Понятно. А в самой Тихуане какое-то количество людей вернулись или в целом рано или поздно все выходят из этого отстойника стеклянного? Я не могу сказать, я не сидел, не ждал, то есть у меня не было цели составить какую-то статистику, у меня была цель пройти в Тихуану и все. Как только у нас проверили наши брони билетов назад, поразвонили, видимо, отель, то есть они собирают с каждого человека всю информацию, удобно, когда у тебя это все распечатано в одной папочке, ты просто им даешь, и они там позвонят в отель, спросят, там, действительно ли у вас бронь сделана, позвонят, может не позвонят, не знаю, проверяют обратные билеты, чтобы были, все это проверяют, и когда тебя проверили, тебе дают обратно твои распечатанные файлы и говорят: всего доброго, добро пожаловать в Тихуану. Вы прибыли в Тихуану. Что, в отель отдыхать, отсыпаться или сразу за машиной? Нет, мы поехали в отель, потому что вылет у нас был на вечер, то есть мы должны были часов в 11, наверное, прилететь в Тихуану, но ввиду того, что везде задержки, то есть на 4 с лишним часа, на 5 рейс отложился, мы прилетели посреди ночи, взяли такси, поехали в гостиницу. Опять же, взяли такси, не вызывали ни Uber, ни Didi, просто на улице подошел чувак, нужно такси, мы сколько? Он называет там приемлемую цену, что-то 250, что ли, песо. То есть это вполне нормальная цена. Ну, может быть, на Uber было бы там 200 или 180 песо, но как бы, ну а что ждать? Сели в машину, загрузились в такси и поехали в отель. Вот в этой своей уже дружной компании, то есть там дама, 2 ребенка, Алексей. Чихуахуа, и не забывай про Чихуахуа. Да, вот все, там чемоданы. Да, давай еще сразу обозначим, мы не сказали об этом заранее, в какой промежуток времени это проходило, какие это были числа, в каком месяце это проходил. Сейчас, напоминаю, у нас январь, у нас 20 число, 21. Когда ты проходил? Это было 18 декабря, я вылетаю из Москвы. Получается, и 21 числа мы прилетаем в Тихуану. То есть это уже после событий на границе, когда там стреляли, убивали,
усиливали границу, гоняли таксистов, устраивали облавы на авторынках. То есть это уже как раз все после вот этого в самую гущу ты заехал, в самую жесть. Честно, я не увидел жести. Единственное, что как бы я понимал, что ожидает меня detention, потому что сколько одиночек заходило после этих событий, никаких отписок ни по чатам, ничего не было, что кто-то что-то там прошел, все хорошо. Выходили только семейные, и как бы мы понимали, что нас ждет тюрьма, мы, скажем так, были настроены немного отсидеть. Но мы планировали прям немного, не больше недели, и надеялись, верили в лучшее, как обычно, но вышло больше. То есть и по самой Тихуане никаких там проблем, каких-то волнений, ничего такого не заметили, было все хорошо. Как кто-то с людьми потом общался, кто-то вот сидел в отеле и никуда не выходил вообще, кто-то нормально, комфортно перемещался по Тихуане и никаких вопросов, сложностей не было. То есть я предпочел, что я не хочу сидеть в отеле, зачем, я лучше пойду посмотрю город, схожу там в магазин, куплю себе что-нибудь поесть, попить. Ну и, соответственно, ходил, общался, говорил всем, что там я Russian турист, руссо-туриста. И никаких вопросов не было, никто там не фотографировал меня, не звонил никуда при виде меня, чтобы вызвать иммиграционную полицию. То есть как бы я не поддавался всеобщей паранойи, и никаких проблем у меня не было. Это разумно, это разумно. Когда вы поехали покупать машину? Машину мы поехали покупать на следующий день. То есть, на следующий день мы решили, что нам нужен еще водитель. У меня прав нет. Ребята с правами сказали, там, Алексей у нас бурят. То есть внешность у него была такая, что ему говорили в отеле коничуа. Минутка расизма. Да, простите меня, пожалуйста, но это реальность. Алексей сам это рассказывал, я не был свидетелем. Девушка Алена, она отказалась за руль садиться сперва, сказала, что давайте найдем водителя. Мы поддались этим байкам про российский ОМС и нашли еще одного человека в наше дружное комьюнити. Давай поясним, что за российский ОМС, что это такое, зачем это? Это какая-то пластиковая карточка, это медицинский полис, очень похожая якобы на американское ID, но по факту она вообще не похожа, это пластиковая карта с твоей фотографией, все. Угу. Хорошо. То есть вы хотели найти человека с этим самым ОМС? Да, мы хотели максимально упростить себе жизнь при прохождении, вообще как все получалось гладко, все было хорошо, и как нашли этого человека, я думал, сейчас возьмем машину, с первого раза все проскочим, все будет отлично. Но нашли мы этого человека, поехали выбирать машину, пока мы встречались с этим парнем, пока общались с ним, на Фейсбуке, на маркетплейсе нашли автомобиль, цена была шикарная, автомобиль был хорош на внешний вид. И что за автомобиль? Автомобиль ML, Mercedes года 2003-2001. Цена у него была $1500. То есть это мне казалось, что классный вариант. И впоследствии, да, я убедился, что это был классный вариант. И совет всем, что все вас будут, если помощники какие-то, они вас будут возить по людям, и у них у всех будет ценник завышен. Ищите машину, старайтесь искать сами. Это нормально, это адекватная цена, $1500, $1500-2000 за автомобиль. То есть там сейчас такой мусор продают по 2500, по 3000. А тут мы, красивый ровный Мерс за 1500. Отлично, поехали, посмотрели этот Мерс, нас все устроило, там парнишка классный, Ричард, у него там типа мини-автосалон, разборочка и сервис, и он там тачки продает еще. То есть вы не пользовались услугами Хьюга, там каких-нибудь Хуанов, Рамиросов, вы сами ездили или вам помогали, возили вас? Нет, я нашел на маркетплейсе человека, мы с ним списались, у нас был небольшой бонус, потому что Алена умела говорить, она владела испанским языком и английским языком, то есть она спокойно с этим человеком пообщалась, но даже без этого не было бы никаких сложностей, я через переводчик с ним общался в мессенджере Фейсбука. То есть никаких сложностей не было, абсолютно. Мы с ним списались, поехали к нему на место, у него там мини-автосалон, там 5 что ли машин был, и прям такой
Магазин все по 1500. Было несколько вариантов по 1500, но мы остановились на том, что смотрели раньше, на Мерседесе. Мгм. Окей, то есть вы взяли машину, все нормально, у нее там были номера калифорнийские. Да, да, все было хорошо. Калифорнийские номера, вот этот вот квадратик с цифрами там 22. Регистрацией, да. Регистрация, это техосмотр или что это? Я так до конца и не понял, Да, что ну это такое. регистрация. Вот, то есть нам дали документы, мы составили договор купли-продажи, отдали деньги, мы сели в этого Мерседеса и поехали. Приехали в отель, и я предлагал сразу ехать пробовать Оттай, а ребята, было 2 часа дня, ребята сказали там, что поздно, давай завтра, давай ночью, давай утром, нам Хьюго говорит то, Хьюго говорит это. Ну, как бы мое мнение, зачем кого-то слушать, я уже на тот момент прекрасно понимал, что это абсолютный рандом, как ты пройдешь эту границу, с кем ты пройдешь, и никакой помощник тебе не дает никакой гарантии. Все, что они могут сказать, это езжай и пробуй. Ну, можешь попробовать вот час, можешь попробовать через час. Ну, там смена поменяется, попробуй еще раз. То есть какая разница, когда, кого ты ждешь, ну, кого-то ждать, какие-то там намеченный урочный час, бери и пробуй. Но коллектив решил ехать утром, по-моему, мы планировали, часа 4 утра мы поехали на первый наш выезд на Оттай. Это уже 22 декабря было. Да, это 22 декабря, мы едем пробовать Оттай. Едем, соответственно, все, вроде все хорошо, все нормально. И подъезжаем к границе, то есть там показывает, Алексей за рулем был, показывает ОМС, и как бы, и спокойнее, ребят, просто Алексей показал ОМС. Ты говори как есть, говори, не Короче, стесняйся. я сижу сзади, наблюдаю картину такую, то есть Алексей подъезжает такой, суетится что-то, о, смотри, мотоциклист проехал, о, смотри, то проехал, и такой ему этот, машет там, ID, он такой, ID, и он, о, Раша, ID, фак, езжай, и он нас разворачивает. Мы разворачиваемся, все там на панике, как бы останавливаемся, перекусили, там, нам сказали, что якобы там 4-5 часов там меняется смена, и мы попробовали еще раз на Оттай заехать, в другую полосу уже встали. И опять подъезжаем, опять какие-то нелепые дергания, просмотры всего по сторонам, там лишняя суета, и вот опять иди, и опять, ребята, давайте назад. Водитель суетился. Водитель очень суетился водитель, ругалась на него Алена, и все это добавляло такой очень, очень живописный хаос в наш небольшой довольно-таки автомобиль. И наводила на такие плохие мысли, что ну ничего у нас не получится с таким подходом. Как бы ребята такие, Мехикали, мы едем на Мехикали. Все знают, что одиночки ждет на Мехикали детеншн, но как бы мы уже были готовы к тому, что нас ждет детеншн везде, и мы, ну окей, Мехикали. Мехикали вроде бы все проходят чуть ли не с первого раза, с закрытыми глазами, в пустом ведре и без проблем. Собираемся, едем на Мехикали. Прямо вот сразу, как постояли, перекусили, съели эти живописные острые тако, которые даже когда ты говоришь no picanto, please sir, он все равно делайте, сука, его острым. И мы едем на Мехикали. Дорога живописная, прям обалденная. Если бы я был туристом, я бы обязательно съездил эту дорогу. Она проходит через горы, каменистые крутые горы. Ну, нас смотрят вряд ли туристы, поэтому... Ну, это был бонус такой Долго хороший. ехали? Там в районе 200 километров или миль. Я так и не понял, что в Мексике используют, мили или километры. Часа 3 где-то ехали. Мы взгрели тормоза, пока с перевалов спускались. Будьте аккуратны, у нас заклинило колесо прям на ходу, мы кое-как остановились. Все, подстояли, подождали, пока тормоза отпустят, и доехали до Мехикали. Там перекусили быстренько, насколько это возможно в Мексике. Мы стояли в Бургер Кинге 4-й в очереди. И стояли мы в этой очереди 4-й больше часа. Перекусили, решили, что я и Алексей прячемся в багажник, накрываемся какой-нибудь там ерундой, вещами, чемоданами. И Алексей, Алена
Подожди, не Алексей, водитель наш Евгений, прошу прощения, его звали Евгений, да. Вот, Женя, Алена, дети, собака, такая обычная семья. Едут, а мы с Алексеем прячемся в багажнике. И мы залазим в багажник, ребята решили заехать на какую-то, им подсказали парковку сверху, посмотреть на границу, что-то увидеть. Мы все это время с Алексеем в багажнике заваленными вещами. Потом мы едем на границу, всю эту очередь стоим заваленные с Алексеем вещами. Нам говорят, разворачивайтесь. Не проехали. На Мехикали мы не проехали. Меня это уже изрядно поддостало. Вся эта лишняя суета, нервы, дергание, эта атмосфера не уходила из нашего автомобиля никогда. И просто мы уезжаем на парковочку подальше от границы. Все переживают, что за нами кто-то будет ехать, следить, смотреть. Вот я вам со стопроцентной уверенностью скажу, что мы там, нафиг никому не нужны. Кого они поймали, сразу же на месте денег содрали. Того не поймали. Если кто-то уехал, они не будут за вами гоняться. Зачем им куда-то ехать, если вы сами приедете к ним на развороте, вас поймают? То есть, если вы отъехали от границы, просто найдите спокойное место, встаньте и все. Вы уже не на границе, вам уже никто ничего не скажет, не предъявит. Никаких проблем у вас не будет. Это опять же лишняя суета и лишняя трата ваших личных нервов. Все, я вылажу из багажника, говорю, ребят, там, они там начинают, нас слишком много в автомобиле, я думаю, это мой шанс соскочить. Говорю, ребята, возвращайте деньги за тачку, я пошел. То есть мне отдают там $300, и мелочь уже не стал считать. И я пошел на автовокзал Мехикали покупать билет. Попутно с ребятами там связался, что есть еще товарищей в Тихуане, можно к ним присоединиться. И такой подумал, что это лучше, чем это. И если что, в любом случае надо добираться мне до Тихуаны. Я решил все-таки не рисковать на Мехикали и понадеяться на Сан-Исидро, на границу Тихуаны. Пошел, купил себе билет в автобус. В Мехикали на автобусе меня не спрашивали ни паспорт, ничего, ни документы не проверяли. Он просто стоит и номбре, you номбре. Я, что за номбре? Что за номбре? Да, он говорит по-испански. Я ему пытаюсь что-то на ломаном английском объяснить. Он мне номбре. И тут я понимаю, что номбре это имя. И я ему говорю просто свое имя, он вбивает его в билет, не проверяя никаких документов, дает мне билет. И я запрыгиваю в уходящий автобус, сажусь, опять там 2-3 часа, и я в Тихуане ехал в обалденном, комфортабельном автобусе. Прям восторг, у которого даже есть внутри туалет. Я возвращаюсь в Тихуану. Так как мы максимально честно все делали, прям как настоящие туристы, у нас бронь отеля была до 24 числа или 23, там, точно не помню. Но у меня был еще оплаченный отель, у меня была карточка от этого отеля. Я вернулся в гостишку, мы созвонились с ребятами, с друзьями моих друзей, с Артуром созвонились, с которым впоследствии мы и проехали. Созвонились, договорились, что у них машина есть, я к ним присоединяюсь, просто там встретились, я залажу в багажник, мы едем на Атай. Опять на Атай? Опять на Атай. Все боятся потерять машину на Сан-Исидро, но по факту на Атай практически невозможно проехать, а на Сан-Исидро заезжает очень много людей, и машина, по сути, это расходник. То есть, если вы едете, будьте готовы к тому, что у вас улетит одна машина в неизвестном направлении, и вам придется дать взяточку. Мы едем на Атай. Мы упертые и бедные. Едем на Атай. На Атае нас опять разворачивают. Мы решили, что надо поспать, потому что все немного перенервничали. Покупка машины у ребят. То есть нас на Атае не получилось проехать. И решили, что давайте-ка поспим и утром будем еще раз пробовать. Итог. Разъезжаемся по отелям. Отсыпаемся. Встречаемся. Я опять залажу в багажник. В Audi A4 обалденный багажник. Там помещается несколько чемоданов и я. Едем на Атай.
Мы прям очень упертые и очень бедные. Это получается какая твоя, это уже 5-я твоя попытка заехать? То есть вы 3, с прошлой 4, компанией? 5. Да, 5-я. 5-я попытка. 5-я попытка. Едем на Алтай, нас, соответственно, это логично, это ожидаемо, нас разворачивают. Мы едем на Исидро. На Исидро, насколько я понял, находясь в багажнике, мы заезжаем по полосе Сентри. Не езжайте по полосе Сентри, потому что когда вы едете по полосе Сентри, у вас должен быть на лобовом стекле такой значок, позволяющий вам ехать по этой полосе, насколько нам объясняли ребята в дальнейшем. То есть без вот этого вот значка, где какой-то код там или что-то еще, какая-то такая вещь, что у тебя камера фиксирует, что ты имеешь право ехать по этой полосе и проезжаешь спокойно. Езжайте все по полосе Ready. Да, Ready Lane самая такая, все советуют именно по ней ехать. Да, нас разворачивают. Нас разворачивают, нас ловят. Миграционы, наверное? Нет, не миграционные, копы, просто мексиканские полицейские ловят. Я с миграционами не встречался и, наверное, слава богу. Нас ловят добродушные, веселые, улыбчивые парни, которые обвешаны бронежилетами и оружием. Конечно, добрые, вы же им деньги везете. Да, но опять же, нас прекрасно отпустили. Конечно, у нас забрали тачку. Это, скорее всего, будет 100%. Мы пытались договориться, но нет. Наличкой у нас было всего $300, и наш уход от полицейских и не передача нас в миграционную полицию обошлась нам всего $300. То есть, по сути, сотка с человека и детей в подарок. Там, как у нас был состав, я, Артур с женой и 2 детей. И вот сотка с человека, дети в подарок. Все. Отличная акция. Да, полицейские очень доброжелательные были, они на нас смотрели, говорят: ребят, вы чё? Ну кто днем-то едет? Ночью езжайте, езжайте ночью. На меня смотрит такой: ты один? Я говорю: да, один. Так ты вообще мотак купи и проезжай, ты чё в машину вообще Ты лезешь? же прям советовали. Да, он говорит: ночью на мотоцикле, никто на тебя не обратит внимания, берешь и едешь. Мы так: вы точно полицейские? Или ангел небесный. Да, ну и ребята подсказали, все сказали ночью. Одиночки проще на мотоке проехать, мотоцикл, велосипед, самокат, любое средство. И вызывают они нам такси, подзывают таксиста, говорю: помоги ребятам уехать. Мы едем на вокзал, автобусную станцию Тихуаны. Как вообще, ну просто нам говорят: проваливать из границы куда-нибудь, мы не знаем, куда ехать, у нас брони закончились, отели окончились. Мы поехали на автобусную станцию, центральный вокзал Тихуаны. Там попытались купить автобусные билеты Тихуана-Сан-Диего. На самом деле, если прийти туда одному и ночью, я думаю, $100 решит все. Прям. Мы не одобряем, этот путь не проверен, но ходят слухи, что можно купить билет на автобус прямо из Тихуаны, прямо в Сан-Диего и таким образом проскочить границу. Мы не советуем, но слухи такие есть. Так что если это ваш последний вариант, последняя возможность, то на свой страх и риск, ради бога, пробуйте. Да, там билет стоит что-то 30, что ли, баксов. Не такая уж и дорогая попытка, но не факт, что с этой попытки вы не уедете в мексиканскую тюрьму. Нам ничего, соответственно, не продают. Артур созвонился с человеком, который его возил выбирать машину. То есть у него там был парнишка, помогал ему. Классный парень. Вот, что понравилось в Мексике, очень отзывчивые, добрые люди. Либо нам везло. Возможно, нам Да, везло. очень разные мнения. Кто-то говорит, что Мексика это вообще ад на земле, что люди очень злые, а у вас вот как-то все очень добродушно прошло. Прям идеально. Все подсказывали, все помогали, мы всем улыбались, рукой машешь, они тебе машут. Все было комфортно. Здорово. И вы поехали брать новую Да, машину. с этим парнем мы едем выбирать новую машину. Он забирает нас на своем джипчике. Мы едем, выбираем тачку, смотрим разные его варианты. Он нас часа, наверное, 2 катал, если не больше. Посмотрели кучу вариантов за какие-то прям огромнейшие деньги. Там, за какой-то Ford Expedition 2000 года, который я вот
Я его нашел на маркетплейсе, я параллельно искал на маркетплейсе машины. Я нашел его за 1500, а он мне подобнейший Red One предлагает за 2800. Я говорю, вот полторы, какие 2800? Он такой, ну, могу продать за 2500. То есть наш поток наших людей, граждан России, СНГ, он очень поднял автомобильный рынок Тихуаны. Да, поломали рынок. Что-то взяли, какую-то машину все-таки. Да, нашли GMC Yukon Denali, прям классная тачка, большой красный джип, крутой, прям полноценные 8 мест, место-вагон. 8 человек может сесть и сзади еще закидать все свои чемоданы, там, все, что хочешь. Там человек 16 можно было засунуть в эту машину. Мы не набираем много людей, мы как бы думали еще 2 человек найти, компенсировать там наши затраты, чтобы не слишком дорого поездка выходила. Созвонились с 2 людьми, списались, договорились. Один человек, говорю, подъезжай на Walmart. Мы на парковочку Walmart приехали, встали. Говорим, подъезжай на Walmart. А был Крисмас, Рождество, парковки забиты. И если долго стояли мы долго стояли на парковке, ждали этого человека, и нас уже выгонять начали с парковки, там охрана ходила. Я пишу этому человеку, чувак, ты где? Там, скинь, я рядом, вы где? Я говорю, скинь локацию, я к тебе подойду и прям за руку доведу до машины, мы сядем и поедем. Он начинает троить, у него отключены звонки в Телеграме, я не могу ему дозвониться, он отвечает там раз в 5 минут. Я ему пишу, парень, блин, либо кидаешь локацию, и я тебя забираю, мы едем, либо мы поехали без тебя. Парень нам пишет, что давайте пока, я не поеду с вами. Мы так удивились. Ты что сюда приехал? Границу переходить или так потусоваться по Тихуане и вернуться домой? Ну ладно, бог с ним, его решение, его мнение. Другой парнишка не может вызвать такси до Walmart, там проблемы у него были какие-то с Uber'ом. И мы подумали, давай тебя заберем, поехали за ним, забираем товарища, с которым я провел 20 дней в тюрьме, Данияр с Казахстана парень. Забираем его. У него было еще 2 человека, которые хотели ехать. Мы созвонились с ними. Они говорят, что нет, мы ночью с незнакомыми людьми не общаемся. Прям так и сказали. Как разумно. Прям вот не общаемся мы ночью после захода солнца с незнакомыми людьми. Мы пожали плечами, очень удивились, что как-то все странно все это было. И, видимо, прям вот судьба была нам в таком составе заехать. И мы едем на Алтай. На Алтай. На Алтай. 7-я попытка. 7-я попытка. Мы едем на Алтай. По пути на Алтай немного заплутали. Артуру в голову мысль приходит, что а давайте-ка вы спрячетесь, я буду ехать типа один. Машина тонированная, нас не видно. Мы все прячемся. Все легли, прям спрятались, никого не видно. Все. Едет Артур один. Едет Артур один, показывает на проезде права нашего казаха Данияра. И то есть мы ничего не видим. Вот я за 7 попыток границу не видел ни разу. Я все время то прятался, то притворялся шлангом, еще что-то, в багажнике ехал. И я ни разу не видел границу, я вообще даже понятия не имею, что там происходит, как все это выглядит. И мы просто такие едем, мы прилегли там, спрятались, мы едем, все напряжены. И тут просто в один прекрасный момент мы чувствуем эти пупырочки, и Артур такой, ребята, мы за пупырками. Мы там чуть ли не открыли шампанское, ну так потихонечку поздравили друг друга. Артур передал права казаху назад Данияру. И все, мы доезжаем до будочки. Артур говорит заветные слова, отдавая наши паспорта, и все. Начинает, да, собрали определенную компанию, видимо, которые должны были проехать, и с первого раза на обум проехали на Алтае. По чужим правам, по сути. По казахским правам. Да, по казахским правам. То есть Артур показал казахские права, мы проехали, и никаких проблем, ничего. То есть права вернули Данияру. То есть Артур не брал, получается, никаких ни поддельных документов, ничего. Ему спросили потом, что ты показывал, он сказал, что свои права. Все.
Вопросов никаких, проблем никаких. Мы находимся на границе. Нервный офицер стучит там паспортами по стеклу, кричит там «фак», русские, Расян, фак, Расян, фак. фак, Расян. Фух, ну что, самое интересное, да? Непосредственно бордер, то, ради чего мы здесь и собрались. Да. Нас принимают на Алтае. Мы заезжаем, паркуем машину. В какое время вы заезжали на Алтай? 9:30 вечера, 21:30. Это было уже 24 или 25? 24. Это Рождество, 9:30 вечера. Мы заезжаем на Алтай. Вот, офицер стучит паспортами по стеклу, и это максимальное проявление эмоций. Дальше все было очень вежливо. Нас осматривают, записывают, фиксируют, снимают пальцы. Говорят, что у меня голубые глаза, и я очень худой. И садят по камерам. Было какое-то ожидание? Вы ждали на улице или в машине, или сразу все быстро прошло? Нет, впоследствии с кем не общался, на Алтае все проходит очень быстро. Тебя буквально сразу записывают. Ты ожидаешь небольшое время в помещении. Либо по камерам, нас рассадили по маленьким камерам по одному. И мы подождали что-то минут 20, и нас посадили в микроавтобус и увезли на Сан-Исидро. Много людей было с вами, заходило, помимо вашей группы? Нет. Мы были одни, и нас, когда уже вывозили, зашла еще одна машина. Мы видели стопку украинских паспортов и еще одну машину, а людей мы не видели. Понятно. И вас, получается, сразу этим же днем, там, через пару часов повезли на Исидро. Прошло не больше часа, мне кажется. Точно сейчас не скажу, но час, максимум полтора, и нас везут на Исидро. То есть мы проехались по Америке, нас привезли на Исидро, и там сдали офицерам, и на Исидро мы уже всех достали. На Исидро нам никто не улыбался, никто не обращался с нами там как-то вежливо или исключительно. Это было отношение как к людям, которые, прям достали уже. То есть, там, мы надоели им. Ну, понятно, такой поток. Да, ежедневно туда залетает там что-то под сотню человек, от 50 до 100. Нас оформляют, это все тянется очень долго. Мы сидим вот в этом накопителе, нас там покормили, по-моему, какими-то печеньками. Вода в неограниченном количестве, кулер стоит, хочешь подходи, пей. Очень холодно, они какие-то сумасшедшие, они включают кондиционеры на максимум и сидят в куртках и шапках. А ты мерзнешь, на тебе 2 слоя одежды, больше не разрешает, у тебя нет шнурков на ботинках и нет ремня, в общем, все, на чем ты можешь повеситься, придушить кого-то, все это забирают. И ты ожидаешь, время было часа 4, и нас начали распределять по камерам. 4 утра или 4 дня? 4 утра. То есть, по сути, я ждал, как выяснилось, не так уж и долго, в отличие от всех. Я прождал где-то, 4 часа, наверное, мы просидели в этом накопителе, и нас развели по камерам. То есть мы попадаем вместе с Данияром, с парнем с Казахстана, в одну камеру. Нас заводят в эту камеру, и там камера 18 квадратных метров. На тот момент, когда нас туда заводили, в ней находилось 26 человек. За 12 дней, что я провел в этой камере, это было минимальное количество людей. Было только больше. Завели нас 5, нас там стало 31 человек. Безумно холодно, нечем дышать. Это вот незабываемая фольга вместо одеяла, которую мы рвали, делали из нее шнурки, вязали какую-то ерунду. Ты не знаешь, чем себя занять уже на 3-й день, и ты пытаешься делать хоть что-то, лишь бы что-то делать. Но одиночки сейчас долго сидят на бордере, не выпускают, только семейных. Вы просидели, я так понимаю, долго. Я просидел 12 дней. В тот день, когда меня вывозили в детеншн, там находился парнишка, который сидел 20-й день. Он еще остался там. Жестко. Минимальное, что были ребята, которых увозили в детеншн, это 7 дней. Ну и как тебе бордер, как вообще условия?
такой кусок фашизма небольшого, там, расизма. Ты русский, ты всех бесишь, они откровенно от тебя устали, им приходится перерабатывать, видимо, там, они не понимают вообще, что происходит, какого черта мы туда лезем, почему нас так много. На бордере, когда мы заходили, они говорили: блин, да вас здесь уже 500 человек, вас слишком много, мы не успеваем там с вами. Через 5 дней они говорили: блин, да вас здесь уже 800 человек, вас сколько можно сюда засовывать? И они там ежедневно в 5 часов утра, ну тут под утро, они загоняли к нам в камеру еще там по 3-5 человек, семейных загоняли. 2 парня с Саудовской Аравии сидели, но они по студенческой визе выехали за границу, вернулись назад, и их отправили в Саудовскую Аравию получать новую студенческую визу. Они 3 дня с нами провели, веселые парни. 2 сидело латиноамериканца, 1 с Венесуэлы, 1 с Аргентины, по-моему. Но в большинстве все-таки СНГ. Да, 95% это СНГ. Кто как добирается, там парни из Таджикистана, с Грузии, с Армении, с Киргизии. Был полный набор всего Советского Союза, кроме Прибалтики. Они вроде неплохо живут, им не надо никуда бежать. Какие-то были экстравагантные способы входа на бордер? Слышал что-нибудь такое? Типа там велосипед, пешком на роликах? Да, со мной в камере сидели парни, ребята, несколько, по-моему, человек на великах прошло, несколько пешком забежало. Одного парня, который вот сидел 20 дней, его завезла мать, гражданка Америки. То есть она приехала за ним в Мексику, посадила его в машину, сдала на бордере и уехала по своим делам. То есть для нее это никакой угрозы не несло. Она просто-напросто завезла сына на границу, сдала, и как в санатории она его сдала. Ну, как за хлебушком сходить. Да, съездила в Тихуану, съела так, а вернулась домой. Все. Что-то такое там экстравагантное, нет, не было. Семейных мы особо даже и не запоминали. Они заходили сутки и поехали дальше. Мы такие: просыпаешься ночью, там нас 40 человек, там нас максимально было в этой маленькой камере 45 человек, или 48 даже. Очень много человек нас было, 48 человек. Камера рассчитана на 24, нас там было 48 максимум. Я так понимаю, вы спали по очереди? Да, то есть прям по полу лежим, на лавках лежим, кто-то стоит, кто-то сидит, кто-то там мастится в уголке. Довольно-таки суровые условия, нехватка кислорода и вечный холод, нет места, ты можешь постоять, ты можешь посидеть, но все по времени. И свет горит, как у рыбок. И постоянно горит свет, у нас была еще люксовая камера, у нас был телевизор. Вау. Робин Гуд 80-х годов, 3 суток на репите. Это, видимо, был один из элементов пыток, еще один. Холод, свет и Робин Гуд. Безумно вкусные буррито, которые ты просто берешь его в руку и кажется, что он умер позавчера. Соответственно, все, кто приходит новенькие, они такие: блин, да я попробую этот буррито, я рискну. И они его пробуют, и они его выплевывают. Кто-то их ел, я их не осуждаю, кто-то их ел. Да, люди разные. Да, кому-то это нормально было, но я вот этот продукт вторичного переваривания есть не собирался. Понятно. Было несколько дней, нам давали утром буррито. Там было 2 вида буррито. Три вида буррито, я попробовал только 2, я третий не застал. Не получилось мне его попробовать. Первый вид — это буррито, там картошка фри, какие-то бобы, перетертые с мясом до состояния желе, и яйцо, какое-то там непонятное яйцо. Жрать невозможно, я не советую. Так это, если бы это подали в ресторане, я больше бы никогда не заходил в этот ресторан и посоветовал его сжечь. Буррито отправляется в мусорку, так как есть его невозможно. Так как нас народу было очень много на бордере, были дни, когда это был 2-й и 3-й день, по-моему, моего присутствия в камере. На 2-й день нам дали утром этот буррито, на обед нас то ли забыли сводить, то ли решили не водить. И вечером нас привели на ужин, и там был 2-й вид буррито. Буррито, в котором можно было
развернуть, и единственное, что оттуда можно съесть, это 4 кусочка курицы. Маленькие такие квадратики курицы. Ты их съедаешь и выкидываешь, пьешь, идешь довольный спать. Ты попил. Парни-мусульмане, они очень сильно голодали, потому что мясо непонятное, они его не ели, и ребята просто жили на одной воде практически. Там как максимально кто как мог друг другу помогали, там какие-то печеньки, на печеньки, какие-то овощи, держи овощи, там хлеб будешь, не буду, там, на, держи ты хлеб, там, ребят, я не ем эту ветчину из курицы, держите ветчину. То есть, ну, такой этот процесс взаимовыручки небольшой шел. Да, конечно, были ребята, которые съедали свой буррито и шли еще по назначению врача, тебе выдают такой браслетик, и на нем суп написано. Вот, и по назначению врача они получали еще доширак, такую лапшичку, на обед, на ужин лапшичку, а на завтрак они получали хлопья с молоком. Вот, они съедали свой буррито, съедали свою лапшу и шли довольные жить. Еще, там, если кто-то приносил буррито в камеру, я дважды так делал, приносил это буррито, мы его клали в определенное место, я говорил, ребят, если кто-то будет голодный и рискнет, здесь есть буррито. И на утро этого буррито не было, кто-то его съедал. Так шло 12 дней, день за днем, кто-то приходил, кто-то уходил. Состояние прям жуткого отупения, ты не знаешь, что происходит, не знаешь, сколько времени. Мы, как только заходит какой-то офицер, мы постоянно у него спрашивали время, а потом по мультику, по тайм-коду примерно мы вычисляли, когда высчитывали, сколько сейчас часов. Водили в душ нас раз в 4 дня, соответственно, мы были там безумно грязные, все как кильки в банке жили. Периодически нас не кормили, иногда нам там окошко такое в двери, как в тюрьме, такое открывает, и там и смотришь, что у тебя происходит. Мы там возле этого окошка так смотрели, так, о, люди ходят. Такое тут разнообразие. Такой наш был второй телевизор, один на стене висел, другой на двери был. И нам периодически захлапывали это окошко. Ну, общались, разговаривали, играли там в города, слова загадывали. Ну, такое. Попытка занять себя как-либо. Был у нас парнишка, он был герой нашей камеры, Азамат, парень с Киргизии. Он зашел, лег спать, и 4 дня он просыпался только поесть и в душ. Все, вот это идеальное состояние для бордера. Если у вас получается не спать 2 недели перед прохождением границы, не спите. Потом вам будет чем заняться. Время пройдет очень быстро. Водили ли вас на какие-то интервью, допросы, что-то такое? Я думаю, ввиду того, что очень большое количество человек, никаких интервью на страх, ничего такого не происходит. Тебя ведут в комнату, либо там на рабочем месте они допрашивают, либо в комнату для интервью, там есть отдельные комнаты для интервью. Вы идете туда с офицером, он садится, у него 2 листочка, там 25 что ли, или 20 вопросов. И стандартные вопросы, как зовут родителей, что приехал. Любишь ли Путина? Ну да, все такое, там, угрожает ли тебе опасность при возвращении на родину. И все, человек, тебя допросили. Это, чтобы вы понимали, ты заходишь в бордер, и минимум тебя 3-4 дня никто не трогает. То есть ты 3-4 дня маринуешься, не зная, что происходит, не зная, что там, какой день, какая погода, видел ли там, как выглядит солнце. Ты забываешь это все постепенно, и 4 дня ты сидишь, никуда не ходишь, и на 4-й день только начинают вызывать вот на подобное интервью. То есть меня вызывали, по-моему, на 5-й день. Тебя вызывают на интервью, его проводят с тобой, потом тебе приносят документы на подпись, там, ты их подписываешь, и садишься дальше ждать. Ждешь, вот на 4-5 день с тобой проводят эту процедуру, и после 7-го дня нахождения на бордере тебя начинают распределять по детеншенам. Называют твою фамилию, вечерком приходят, называют твою фамилию, ты идешь и находишь свои вещи, на них вешают там бирку определенную, складываешь в ящик, их упаковывают в багаж. И возвращаешься в камеру и ждешь. Ждешь утра. Утром приходит
женщина в зеленом, если у вас открывается дверь в камеру и там стоит женщина или мужчина в зеленой форме с надписью detention, то вас собирают в detention. Это прям такое было очень суровое наблюдение, что да, люди из детеншена увозят людей в detention. Но вы были рады, что человек в зеленом появился? На 7-й день, когда вот первый день, ты такой, блин, да, это все не про меня. Меня выпустят на 2-й день. 2-й день, да, вот на 3-й-то я выйду. И так вот постепенно, на 4-й, 5-й день ты уже начинаешь задумываться, блин, а может в детеншн? А на 7-й, 8-й, да мне нужно в детеншн. На бордере только и разговоров, Да, что о о детеншне. И когда у тебя 10-й день, ты такой, блин, да я хочу на детеншн. Мне уже здесь не нравится, ребята, я очень хочу на детеншн. И парень, который сидел 20 дней, у которого мама имеет гражданство Америки, он просто каждый раз, когда дверь открывается, он такой, что там, что, нет. И перманентное было там несколько дней у него дикой надежды, что ему сказали, что как бы вам предоставляется политическое убежище, и вас скоро выпустят в отель, но в отеле все места заняты, как только что-то освободится, мы вас выпустим. И он такой несколько дней такой на бодряке, такой, блин, меня сейчас выпустят. Всем пока, парни, собрал все там записки, кому что передать. И вот он сидит 2 дня, он сидит 12-й день, он сидит 15-й день, потихоньку начинает отдавать записки, которые собрал. У парня начинается уже отчаяние. И последний раз я его видел, вот, когда он сидел 20-й день. И Макс, пока. Я думаю, мы выйдем из детеншена, ты будешь еще сидеть в бордере. Почему-то его очень долго не забирали, то есть это тоже для нас абсолютно непонятная причина. И его и не отправляли в детеншн, и не выпускали в отель. То есть непонятно. Последняя заключительная глава. Как ты сел? Довольно буднично, как и говорил. Пришли ребята, сказали, иди ищи свои вещи. Я пошел, нашел свой рюкзачок. Они его упаковали в багаж, меня вернули в камеру. И мы такие сидим и понимаем, что сейчас начнется движ. Мы наконец-то увидим солнце. Поедем в тюрьму. Как в Диснейленд вообще. Был очень рад, что еду в тюрьму. Потому что мы понимали, что в тюрьме ты сможешь пройтись по камере хотя бы. Потому что у нас по камере ты мог пройтись, но ты бы насыпал людей. Тебя, возможно, даже покормят макаронами. И надеялись на что-то, на какое-то начало какого-то движения, потому что я находился 12 суток в абсолютном вакууме. У тебя нет права на звонок. Ты никому не можешь ничего сообщить, где ты, что ты, как ты. Это абсолютный вакуум, когда взяли и все, и ничего. Ты никак не можешь передать о себе весточку. Ну, можно через семейных, там, но я не помню ничей номер и не стал это делать, потому что я хотел сам это сделать. То есть выйти и сообщить всем сам, что, ребят, я жив. Как бы. А так, да, можно было передать какую-то записочку кому-то, чтобы кто-то кому-то передал всю информацию о тебе. Вот за вами пришли на бордер. Вас как-то заковали, не знаю, в наручники. Да, прям как в клипах. Такой выходишь, тебя ставят к стенке, запаковывают, цепь вокруг пояса, к этой цепи руки приковывают и ноги между собой сковывают в кандалы. И ты такой, пафосно идешь, гремя цепями. И нас забрали, 3 автобуса забили, 2 автобуса с парнями и автобус женский. То есть в общей сложности нас больше 100 человек вывозили с бордера в один день и повезли нас в Сан-Диего. Мы до конца не отпускала мысль, что сейчас нас привезут в отель, снимут наручники и скажут: идите, ребята, идите, все хорошо. Не тут-то было, да? Мы надеялись, мы верили, мы прям переживали. Ребята все такие, блин, куда нас отправят, а чё, там делали ставки. Все, как всегда, боялись Техаса. Все хотели либо во Флориде остаться, либо в Нью-Йорк. Не Флорида, прошу прощения, либо в Калифорнии остаться, либо Нью-Йорк, еще что-нибудь. Были такие разговоры, мое мнение было, что
на кой черт им тратить на нас кучу бабла, там, на самолете нас куда-то везти, а они нас везут в Калифорнию в детеншн. Но, видимо, у них там какая-то лотерея идет, кто кого куда выиграл. Этих иммигрантов я хочу себе сегодня, а этих хочу потом. Мгм. И нас везут в аэропорт Сан-Диего. Заходим мы не с парадного входа, а сзади, нас завозят на территорию аэропорта, автобусы доезжают до самолета, нас выводят из автобусов, закованных в цепи, садят в самолет, и в самолете нас покормили. Там были стюардессы, вас Да. приветствовали? Да, нас приветствовал пилот, там были стюардессы, офицеры детеншена были, довольно-таки приличное обращение с нами было, и нас рассадили по местам и покормили. Нас водили в туалет даже. Самое главное покормить. После 12 дней буррито нас покормили. Нам дали яблоко. Яблоко? Всем дали по яблоку. Они начали доставать пайку из этих мешков и просто на весь самолет запахло яблоко. Нам дали яблоко. Это было самое вкусное мое яблоко в жизни. Видимо, из-за наручников или из-за длительного голодания. Аж слюнка потекла и прям. Да. Какое было вкусное яблоко. Яблоко, бутербродик и снеки какие-то. И по бутылочке воды на 5. Долго летели? Всё. Нам уже на тот момент нам уже объяснили, что мы летим в Даллас, что мы летим в штат Техас. То, чего все мы боялись, прям у всех на слуху Техас, главное не попасть в Техас. И мы попадаем в Техас. Но яблоко, оно, в принципе, да хер с этим Техасом, главное, чтобы еще раз такое яблоко дали. Мгм. И мы прилетаем в Даллас, что-то летели 2,5 часа или 3. Нас также по очереди выводят из самолета, садят в автобусы тюремные и везут в детеншн. Женский автобус уехал в другую сторону. Как уже по месту нам офицеры объяснили, что женский детеншн находится где-то в другой стороне. Мальчики налево, девочки направо. Мгм. И все, мы разъехались. Привезли в тюрьму, да, такое отступление небольшое. Вы считаетесь семейными только если у вас есть дети. Если вы в официальном браке с женщиной, вы не семья, вы одиночки, вы расцениваетесь как одиночки. Это постоянный вопрос такой. Вы одиночки. И вас развозят даже в разные детеншны. Вы, возможно, будете в одном штате, но, скорее всего, в разных тюрьмах. Все это мифы, что семейных не разделяют. Прошли те времена, ребят, когда в бордере два абсолютно незнакомых человека могли сказать, что они в гражданском браке, и их отсылали как семью и даже заселяли в отель в один номер. Когда мы говорим о детеншене, то уже работает немного другая структура, и вы расцениваетесь как одиночки. Поэтому имейте в виду, вы считаетесь не одиночками, только если у вас есть ребенок. С нами сидели двое ребят, два брата, парни с Украины. Они с семьей проходили. Мама с дочерью, дочь несовершеннолетняя. И, соответственно, мать с дочерью отвезли в отель, а парни уехали в детеншн. Двое парней, они, не знаю, уехали или не уехали, но они уже, я уже уехал, когда они, то есть они зашли, и через несколько дней я уехал. Но факт в том, что это не семья, у них отдельные кейсы, соответственно, они едут в тюрьму. Они уже совершеннолетние, они должны за свои поступки отвечать сами. И нас привозят в тюрьму. Нас привозят в тюрьму, заводят в маленькие камеры, там по 18 человек. И начинают, нас вводят в медкабинет, спрашивают жалобы, осмотр проводят, температуру мерят, берут тест на коронавирус у всех. В общем, заводят нас в базу данных, забивают, заводят на каждого папочку. Идет процесс заселения в тюрьму. Угу. Кормят. Нам дали завтрак. Вкусный завтрак, коробочки с молоком, овсяная постная каша, безвкусная абсолютно, как впоследствии выяснилось, но это опять же была лучшая каша за мои 2 недели. Нас покормили, зарегистрировали и развели по камерам. Не по камерам, а получается такое помещение, как актовый зал школьный, либо спортзал. Большое помещение, квадратных метров под 1000, наверное, под 500.
больше 500 точно. Там стоят двухъярусные кровати, нас разделили на два потока, две комнаты рядом были. Сюда 40 человек, сюда 40 человек. Довольно много пространства, можно походить вокруг кровати. Кто-то бегал, ребята бегали, спортом занимались. Потом, как потеплело, нам открывали баскетбольную площадку. Да, у нас была своя баскетбольная площадка. Телевизор, душ. Три телевизора в общем помещении и один телевизор в комнате отдыха. Ты там мог дотянуться и переключить канал, сделать громче, тише. 6 душей на всю толпу, туалеты, соответственно, можно было спокойно там принимать душ хоть 4 раза в день. Шашки, шахматы, карты, какой-то досуг какой-никакой, несколько книжек на английском, соответственно, никто там вам не предоставляет вашу литературу. Нас завезли, заселили, выдали одежду тюремную, одеялки, и мы начали там жить. Опять же, дико холодно. Они не понимают, что такое комфортная температура, они втыкают кондиционеры на максимум, морозят прям дико, и впоследствии мы кое-как смогли вытрясти, нам выдали еще по второму одеялу, потому что мы все мерзли, было ужасно холодно. Ты не мог спать, высунув голову, потому что у тебя голова замерзала. Всегда можно было обратиться к охраннику, то есть постучать в окно. Получается, это не решетки, нет никаких решеток. Все за стеклом, за железными дверьми, с нормальными окнами, не маленькие окошко. То есть ты нормальное окно. Камера, получается, она таким витражным остеклением вместо перегородки. То есть вот коридор, по которому нас вели, мы заходим, и нас с коридора через эти витражные стекла видно. То есть все, что мы там делаем. Ты мог позвать офицера, какую-то проблему объяснить, что тебе... То есть я первым делом вытряс с них шашки, шахматы и карты еще одни, потому что народу много, развлекаться нечем. Можешь пожаловаться, объяснить какую-то проблему, причину, что у тебя что-то болит, они выслушают, они действительно помогут. Если на бордере я с первого дня начал просить посещения врача, чтобы меня отвели к врачу, и попал я к врачу только на 5-й день. И то это было такое себе мероприятие, он посмотрел, так, жив? Иди, нормально, выживешь. Да. Там в детеншене уже более детальное отношение к тебе, тебя воспринимают уже там как личность. Ты имеешь какие-то права, у тебя есть бесплатные звонки, минуты, там были планшеты, которые по нашему ID тюремному ты заходишь, попадаешь в свой личный аккаунт, там у тебя 100 бесплатных минут звонков с планшета, тебе могут скинуть денег на баланс, в конце концов, и ты можешь купить себе Кока-Колу. Там был магазин, 2 раза в неделю нам привозили какую-то еду. Также с этих денег ты можешь оплатить дополнительно игры какие-то на планшете, что-то еще, какой-то досуг себе организовать можешь. Ребят, по поводу магазина, я скину ссылку в описании. Это приложение, по которому можно закидывать деньги на личный аккаунт заключенного. Потому что я, когда сам искал, как это делается, это было очень сложно на самом сайте. Ничего не работает, все уже сайты и платежные системы устарели. Я нашел единственное приложение, которое это может делать. Я вам скину, там все довольно просто. Я думаю, разберетесь. Вводите номер заключенного, кидаете баланс, и он может вам звонить и какие-то покупки делать в местном магазине. Звонки дается набор бесплатных минут, там, то ли 30, то ли 35, то ли 40. Я так и не смог понять, сколько там минут. Я просто звонил, время кончалось, я звонил за деньги. Каждый раз в неделю время обновлялось. Причем календарную неделю, не с момента твоего захода, а каждую календарную неделю в понедельник время обновляется. То есть нас завезли, по-моему, в среду нас завезли. До воскресенья я проговорил все минуты, и в понедельник у меня были уже новые минуты. Так, нормальная еда. Мы в какой-то веке попробовали нормальную пищу, нас кормили 3 раза в день. Первый день это был праздник живота, второй день это был процесс
приятного приема пищи, там, на третий-четвертый день ты начинаешь понимать, что все-таки тебя кормят, ну, так себе. Ну, тюремная такая пайка. После голодания бордера она очень хороша. И, в принципе-то, еда довольно-таки нормальная. Как детские лагеря в России. То есть, отношение примерно такое же. Понятно. Какие-то были планы у тебя, как вообще оттуда выйти? И вообще, может, ты слышал что-то от других заключенных? Был ли какой-то план? Или вы просто ждали непонятно чего вообще? Чтобы понимание было у всех, это 12 дней бордера, абсолютный вакуум. Но в прибывшие ничего нам не могут сказать. Уходящие, соответственно, вообще никак не передадут информации. Мы жили в абсолютном информационном вакууме. Мы приехали в детеншн, у нас начала появляться какая-то информация. Мы сразу же, пока летели в самолете, у всех мысли, там, как выйти под залог, как что-то еще сделать, где найти юриста. Ну, начались размышления о том, как покинуть это заведение гостеприимное побыстрее. И к нам пришел офицер, он сказал нам такие вещи, что обычно этот процесс длится 2-3 месяца. После там, недели-полутора мы начинаем проводить интервью, постепенно со всеми разговариваем. У кого-то будет просто интервью с нами, там разговоры, кто-то будет разговаривать по видеосвязи с Хьюстоном. Хьюстон, у нас проблемы. И да, то есть айс-офицер, какой-то именно занимающийся этим интервью на страх, он находится в Хьюстоне, и это интервью на страх должно было проводиться по видеосвязи. Но не у всех. На тот момент у нас уже поступала информация, что люди выходят с детеншена, люди начали выходить. Кто-то там 8 дней провел в детеншене, кто-то 2 недели. Первый вот этот поток, который начали отсылать в детеншн, он начал постепенно появляться на связи. На 4-й или 3-й день у нас выпускают одного парня, так же, как и меня, по условно-досрочному. Процесс его выхода не знаю. Ребята все, он нам сказал, что он вышел под залог. Какой залог, я так и не понял. Как, он не сказал ни сумму, ни процесс, как он вышел под залог. Потом мы узнали, что, скорее всего, нас продержат около 2-3 недель. То есть нам офицер рассказал, как это все будет идти, что нас 2-3 месяца держат обычно. Это в старых реалиях такое было. Он так и сказал. В новых условиях, в новой реальности мы вас будем выпускать гораздо быстрее, 2-3 недели. 90% будут уходить без какого-либо интервью вообще. То есть, по сути, детеншн заменил бордер, и все осталось точно так же, только дольше, в разы дольше. Ну, ребят, это на момент записи ролика. Как будет через месяц, через 2, никто не знает. На данный момент так. То есть сейчас детеншн выполняет роль бордера, люди сидят и выходят точно так же, как и раньше, только дольше. Приходится пару недель почалить в тюрьме. Но это только пока. Так что проверяйте информацию. Хотя как вы проверите информацию, если вы попадете в детеншн? Ну, да, то есть мы были таким первым потоком. Мы, люди, которые заходили до нас, на нас отрабатывают новую систему предоставления политического убежища. То есть мы, скажем так, первопроходцы. Сколько кто сидит дальше, я не в курсе. Со мной связывались ребята. Их выпустили буквально через день, что ли, после того, как вышел я. Определенный набор людей, там человек 10 отпустили на 8-й день. Я вышел на 7-й день по проблемам со здоровьем. Мне отдельно офицер выдал файлик о моем условно-досрочном освобождении. Насколько я знаю, ты мог задавать вопросы какие-то офицерам, спрашивать у них что-то посредством заявок через планшет. Да, там в планшете была программа, по которой ты мог сделать заявку на посещение врача, что тебе нужен парикмахер. Там к нам приходил барбер, так еще отступление. Через 3 дня пришли результаты, видимо, наших тестов на ковид, и нас перемешали. Вот у нас было 2 комнаты, ковидных в одну, здоровых в другую. Мне повезло, я был здоров. И, соответственно, к нам прислали барбера,
Но ввиду того, что якобы мы были в зоне риска ковидной, он сказал, что я вас стричь не буду, я не буду к вам прикасаться даже, мне запретил это офицер. Ну и все, там ребята сами себя подстригли, там, нам наконец-то дали чем подстричь ногти все это время. Как раз Самохи Мы говорили. растили ногти, да, были моделями для маникюра, видимо. Ты можешь заявочку сделать через планшет на еду также. Там был сервис заявки на еду, но мы в основном все на бумажке эти заявки делали на покупки в магазине. Ты можешь оставить жалобу, какую-то просьбу. Ребята мусульмане, кто не ест мясо, они писали, что им нужна вегетарианская пища без мяса. Можно было подать жалобу на качество еды, да, это возможно было. Можно было задать вопрос АИСу. Можно было оформить заявку на посещение своего багажа, то есть сходить в багаж, взять какие-то вещи. И еще один момент. Вот, забрать вещи с багажа со своего. Нас водили всех на досмотр багажа, при нас проводили опись всех наших вещей, и нам офицер говорил, что это проводится для того, чтобы найти какие-то поддельные документы, что-то незаконное в вещах. И это еще один такой момент, что не проходите ни в коем случае границу по поддельным ID. Его найдут, и вас ждут проблемы, очень большие проблемы. То есть это нам говорил американский офицер. Когда нас досматривали, к нам подошел офицер, там у нас был парнишка, хорошо владеющий английским языком, он с ним пообщался, офицер ему рассказал эту информацию. Еще, насколько я помню, очень важный момент, это когда ты спросил айс-офицера о том, понадобится ли тебе спонсор, который является гражданином США, или тебе достаточно поручителя, как на бордере, который не является грин-карт-холдером, гражданином. И когда тебе сказали, что тебе нужен обычный поручитель, тут-то стало и понятно, что это немножко не такой теперь детеншн, как он был раньше, что людей выпускают не под спонсорство, а под поручительство, как в бордере. И с этого момента стало более-менее понятно, что ты, видимо, скоро выйдешь все-таки. Да, я задал вопрос, что достаточно ли недержателя грин-карты для поручительства, и мне дали четкий ответ, что им вообще не интересно, есть у него гражданство, нет у него гражданства, им нужен телефон, имя и адрес, и все, больше им ничего не нужно было. Да, это был такой звоночек, что как бы не сложно будет выйти, что скорее всего это все пройдет по лайту. Посидим чуть-чуть и выйдем. Ну и все-таки люди, которые вышли после тебя, они выходили не по медицинским каким-то показаниям. Нет, они вполне себе спокойно выходили, 10 человек первую партию выпустили. Это просто у тебя так совпало, что тебе пришлось выйти раньше. Да, проблемы со здоровьем начались, и просто-напросто я уже не стал спускать это все там, типа, пусть идет как идет. Я начал жаловаться, начал давить на это, что мое здоровье для меня важно. И по этой причине я и в скорую американскую съездил, в Даллас. Меня свозили в скорую, потом обратно привезли в тюрьму. На следующий день мне выдали документы об условно-досрочном освобождении. Угу. И, соответственно, ты уже... То есть как ты вышел, ты позвонил поручителю? Офицер задал мне вопрос, как ты будешь добираться до поручителя. Там они дают 2 формы, ты можешь заполнить форму на самолет, либо купить билет на автобус. То есть ты заполняешь форму, видимо, связываются с твоим поручителем, чтобы либо, мне кажется, 2 варианта есть, либо свяжутся с твоим поручителем, и он оплатит билет, либо с баланса твоего тюремного оплатят тебе билет, и все. То есть, либо на автобус, либо на самолет. У меня была такая ситуация, что мой поручитель, он работает трак-драйвером, он как раз проезжал Техас. Мы с ним разговаривали за день до этого, он сказал, что завтра я буду проезжать Техас. Я офицеру сказал, что мой поручитель, скорее всего, сейчас проезжает мимо нас. Он сказал: о, круто, звони. Я позвонил своему поручителю, поручитель сказал, что в течение 5 часов он меня заберет. Он приехал и забрал меня. То есть никаких у него там тоже сложностей не было, ничего у него ни ID не спрашивали, ничего не спрашивали. Он зашел, назвал мое имя, сказал, что я за ним, ему сказали: подожди 5 минут, и меня вывели. Все. Здорово. Что бы ты хотел пожелать людям, которые сейчас собираются пройти этот непростой путь? И вообще стоит ли сейчас идти?
Все зависит от вашей ситуации. Самое главное не бояться и делать. Все. Вперед, ребят, если вам это нужно. Какие у тебя планы вообще в Америке? Что ты хочешь? Зачем ты сюда приехал? Как ты хочешь себя реализовать или не хочешь реализовать? И ты уже какое-то время провел здесь, может, неделю, там, полторы. Не хочешь ли домой? Как тебе вообще? Я ехал сюда, потому что мне надо было сюда ехать, и я не хочу домой. Мне не надо возвращаться домой. Развиваться, жить, развиваться в нормальном, спокойном обществе, где можно вести бизнес без откатов, работать без стрессов, нервов и прочего. Спокойная, хорошая, сытая жизнь. В принципе, мне кажется, это то, чего желает каждый человек. Чтобы его труд достойно оплачивался, чтобы к нему достойно относились. Да, абсолютно согласен. Так что, ребята, если вы решили ехать через Мексику, через этот непростой путь, дерзайте, все в ваших руках. Единственное, я все-таки призываю вас готовиться, писать истории, собирать все документы, договариваться заранее с поручителем. Ну, в целом, как бы ролик есть, я вам уже записал ролик о том, как это все сделать, так что подготовьтесь хорошо. Сами себе потом спасибо скажете. Ну и последний вопрос. Оказавшись перед Байденом, что ты ему скажешь? Да я прикалываюсь. Спасибо. Паш, я понимаю, что ты сейчас очень занят, но я забыл записать кое-какой кусочек, и хотел бы, чтобы ты пролил свет на то, сколько вышло тебе вообще вся вот эта затея через Мексику, сколько ты потратил денег от и до вообще, сколько, вот, пожалуйста, вот в эту петличечку специальную. 85 тысяч тур, $1200 у меня было на карте, и еще 1000 я занимал у товарища, потому что у нас забрали тачку, и другого варианта не было. То есть, получается, 85 это у нас 1200 примерно, 3200, 3400, да. 3400, и когда я вышел из тюрьмы, у меня сотка оставалась на карте. То есть 300 в итоге вышло. Ну и все. Особо никуда я не тратился, как бы первичные потребности, еда, немножко алкоголя и забавных путешествий на автобусе. Все. Все, ребятки, всем спасибо. Все на сегодня свободны. Пока. Пока, ребят.